Дорогие друзья, я сейчас в храме Гроба Господнего отвечу вам сразу на много ваших вопросов, которые возникли после того, что вы посмотрели видео с воскресным богослужением. У вас возникли вопросы: а кто это так громко стучит палками в храме? Зачем? Кто эти люди, одетые в красные шапочки? Что за палки у них в руках? Почему у них на поясе висят мечи или сабли? В общем, я отвечаю вам сразу на все эти вопросы. Значит, вот эти люди, которые вас заинтересовали, это кавасы. Кавасы – это исторически так сложилось здесь, это охранники. Они присутствуют на всех торжественных мероприятиях. Вот если же проходит патриаршая служба, они сопровождают патриарха. Архиерейская служба, они сопровождают архиерея. И не только греческой Иерусалимской патриархии, но и всех церквей, которые здесь служат. То есть вы видели и вооруженных охранников кавасов сирийской церкви, и видели кавасов коптских. В общем, они есть у всех, армянские, в общем, у всех. Они одеты в такие красные фески на голове, и такая традиционная шапка с кисточкой, расшитые наряды у них такие, и непременный атрибут стражников – длинный тяжелый посох, которым они грозно бьют по мостовой или по полу. То есть по этому звуку мы все и слышим. То есть когда идет процессия от патриархии, то мы слышим вот этот вот стук вот этих посохов по земле, очень громкий, специально громкий, традиционно так, для того, чтобы разбегались все зеваки, и вот высший чин патриархии мог беспрепятственно пройти. Обычно это идет целая процессия из патриархии. Звук громкий, для того, чтобы все расходились, разбегались, давали дорогу. Вид такой у охранников неприступный всегда, то есть и взгляд грозный, и грозно они стучат по полу. Это часть вот этой исторической традиции, это вот так вот должно быть. Что входит в их обязанности? Значит, сопровождать высшие чины на все службы, а также во время крестных ходов, и защищать, то есть охранять жизнь и здоровье патриарха или высших чинов, сохранять вокруг них свободное пространство, потому что люди могут там подбегать, налетать, и, в общем, чтобы этого не происходило, кавасы охраняют и следят, чтобы была дистанция, расстояние между патриархом и всеми остальными людьми. Производят они очень серьезное впечатление, очень грозное впечатление. Это не значит, что они очень грозные как люди. Я с очень многими знакома, дружу, и они обычные люди. Но во время вот всех церемоний вот этот грозный вид, вот эта одежда, вооруженность, у кого она есть, и обязательно вот этот вот посох громкий, которым они стучат, это обязательная такая вот традиция еще со времен Османской империи. А в Иерусалиме это особый город, и здесь берегут все древние традиции с прошедших веков. И вот эта вот грозная охрана кавасов, она как бы тоже вот оттуда с древних времен. Вооружение меняется, бывают луки, мечи, в общем, разное было в разные годы. Суть ясна, вот для чего это нужно. Также вот когда большие праздники и большое количество паломников, и все хотят подойти там за хлебом к патриарху, то кавасы становятся буквально вот таким вот кругом, держатся за руки и ложатся на толпу. И по одному человеку разжимают руки, очень у них это получается отработано, то есть они как бы в очень хорошей спортивной форме, по одному человеку подпускают к патриарху, а всех остальных держат вот под весом вот этого своих тел в кругу с зажатыми руками. И это, в общем, очень такая серьезная физическая нагрузка, но это реально спасает здоровье и, можно сказать, и жизнь патриарху, потому что иначе
случае его бы просто затоптали. То есть вот плотность людей бывает настолько сильная, и люди могут вести себя достаточно бесцеремонно, как бы и толкаться локтями. Ну, в общем, всякое происходит в такие моменты. Не сейчас, когда людей мало, и все, по сути, друг друга знают, и это никогда не принято среди прихожан храма. Но когда большое количество туристов и паломников, большие праздники, здесь в храме находится одновременно 10 тысяч человек или более, то патриарха необходимо защищать, потому что, ну, может быть все что угодно. А в то же время, помимо того, что вот они здесь, такие грозные в храме, то вы видели их еще в патриархии, когда патриарх гостеприимно приглашает прихожан в тронный зал после богослужений праздничных, то вот там кавасы подают угощения. Угощение это, как правило, коньяк, иногда бывает ром и кофе и конфетка. И вот они разносят всем все очень дружелюбно, то есть это патриарх гостеприимно всех принимает у себя, а они такие его гостеприимные помощники. Грозного вида нет, они подносят коньяк, кофе и конфетку, и потом ходят с подносами и собирают пустые рюмочки, стаканчики, бумажки от конфет. Вот я вам рассказала про традицию кавасов. Думаю, вам интересно, раз было столько вопросов. Спрашивайте еще, что вам интересно. Буду вам рассказывать. Всего вам самого-самого наилучшего. Заботой, молитвой, любовью, Эмилия.